ребята, вы на канале Мастер Кити. Со мной сегодня еще одна блогерша. Ну, не знаменитая, конечно, как я. Это Катя Ган. А ну покажите. Покажи, как она. Да в камеру ты лезь. Подписывайтесь на Катю, ее канал Катя Ган и фотка вот этой вот девчоночки. И мы сегодня снимаем на улице, на природе. Сейчас кончились. Ладно. Опа! Что мы нашли? Скакалка с печатью. Скакалка! А ну, стоп. Сейчас. Ты себя видишь? Да. Вот так вот держи телефон. Нет, вот так. Вот так держи телефон. Так, короче, я сейчас прыгну от скакалки. Не помню, наша это или нет. Но по крайней мере, она очень большая. Так, стоп. Надо вот эти вот края спутать. Да пониже чуть-чуть. Да, вот так. Ну, чтобы колени мои красивые не были. Повыше чуть-чуть. Все. Я уже грохнулась, Катя, да? Кать, мы грохнулись с тобой? Грохнулись мы уже с тобой, да? Ага. Так, короче, все, прыгай. Это, по-моему, скакалка моя. Не помню кого. Не умею на скакалке. Господи, запутала. Не умею на скакалке кататься. Вообще-то я тоже не умею, Юль. Ну, стоп. Опа, я придумала план. Братаны. Прыгай. Кити, я вообще-то тоже не умею на скакалке прыгать. Повыше. Все, так нормально. Ананас сзади. Теперь прыгай. И палочки 3 раз. Затунуть паровый джаз или цвет ананас. Все, попрыгали. Теперь Катя пусть набери скакалку. Я не умею. Видишь себя? Да. Все, давай. Я не умею. Ладно. Да ладно, все. Так, ложим. Там, где взяли. О, я придумала. Короче, Кать, держи за другой край. Видно от себя? Смотрите, как мы веселимся. Мы играем с деревом. Кстати, а ну подвинься. А теперь... Нет, сюда, куда и я. А теперь... Нет, дерево мешает. Все. Теперь у меня вся скакалка. Так давайте еще раз. Так еще раз. Сейчас у меня голова закрутится. Ладно, все. Скакалка прямо на меня валится. А теперь смотрите мои. А ну, держи тоже. А ну, нет, вот так, да. Смотрите. Сейчас я буду делать сегодня я сегодня на выступление с лентой. Так, я запуталась в скакалке. Гирлянды. А может ты будешь скакалка Юль? Скакалка Кити, чтобы на тебе все прыгали. Так, вот это закинула. Так. Выключи камеру. Нет, не выключай. Поверни на себя. И если, ребята, если вам нравится это видео, то ставьте лайки. Все, можешь снимать. Скакалка я достала скакалку я. Кстати, смотрите. Сейчас мы ее красиво закинем. Все, отлично. Ладно, чтобы еще не забрали до завтра. Ладно, а теперь снимаем цветы. Так, что у нас тут есть? У нас тут есть качельки. Давайте покатаемся на них. А ты, Катя, не мешай. А я буду вот так сидеть. А Катя вот так будет сидеть. Я буду ехать заниматься. А я, гляньте, я качаюсь. Потом ты Лосинах. будешь так же точно повторять. Я кому-то О, кстати, дуть одуванчики это очень весело. Давайте дуем.
Ладно, все. Так, что у нас тут есть? Есть пасочки. Давайте польем огородик. Кстати, смотрите, что у нас тут есть, Катя. Ребята, угадайте, это Кока-Кола? Вот, смотрите. Тут у нас есть куклы, домик. Домик вот, ОМГ есть тут. Вот эти оригиналки есть. Расскажи. Вот Катя. Ну, вот это моя. Еще у нас есть лошадка. Да. У меня такая есть. А у меня вот такая. Ой. У меня вот такая красивенькая. Ладно, пошлите дальше снимать. Так, у нас... Леонтик... Катя, бери мою обдувалочку, поливаем цветы. А я первая. Вон у меня есть брызгалка. Давайте польем эти цветочки. Давай по очереди. Сейчас. Нереально красиво. Ух ты. Похоже, что сейчас идет дождь. Гляньте, какие они красивые с росинками. Вау. Я не думаю, Ох, что да. такие бывают лилии. Ага. Катя, а может быть мы поиграем в куклы на видео? Давай. Сейчас. Поливаем красные кусты. Я слышала. Мама, не спи дома. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дождик идет. Все, бежим. Бежим, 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 бежим. Бежим, валим. Пошли посмотрим котят. Все, пошли. Котят будем смотреть. Снимаем. Лянти, такое сетика. Ты в видео попала. Красотка. Ты в видео попала. Кись. Ты в видео попала. Кать, на. Что ты там хотела сказать? Ребята, у меня скоро выйдет на ютубе новое видео с распаковкой. Не пропустите его. У тебя уже распаковка есть. Вторая. И, кстати, ребят, у меня на канале... И, кстати, ребята, я вам говорила, что если вы наберете 20 подписчиков, то я сниму крутое видео. Но вы не хотите набирать 20 подписчиков. Поэтому придется мне не снимать 24 часа на диване. Не снимать игры, обзоры, видео вместе с Катей. Потому что вы не хотите подписываться. А если вы прямо сейчас нажмете кнопочку подписаться, то я для вас завтра сниму 24 часа на диване. Катя. Ой. Так, это не... Это Катя. Это Кать. Так. Сейчас. И что? Катя, там кто-то позвонил. Ладно, а мы с вами потихоньку будем прощаться. Сейчас я вам хотела показать еще цветочки очень красивые. И дождемся Катю и будем прощаться. Гляньте, какие цветы бомбезные. Кстати, если хотите, давайте наберем под этим. Ладно, не будем. Короче, я вам обещаю, что сегодня вечером или завтра утром выйдет новое видео. 24 часа на кровати. Дома. Ну и, конечно же, Катя мне, может быть, позвонит. Что, Катя, тебе домой? Тогда тебе звонили? Ладно. А мы с вами и с Катей прощаемся. Подписывайтесь на мой канал, на канал Кати,
просматривайте это видео и ставьте лайки, чтобы я с Катей сняла для вас новое видео 24 часа на кровати или на диване. Всех люблю, целую. Пока-пока. Пока.